Всем привет! Едем на море в Святоморе. На море в Святоморе. Сегодня вот весь беленький, потому что уже жара в черном вообще невозможно. И сейчас у нас 9 часов и уже очень жарко, кстати. Сейчас едем. Мы в прошлый раз наоборот туда ехали на такси до вокзала. Стоит оно евро 70. А сейчас мы будем ехать и туда идти. А обратно мы шли пешком. А сейчас мы решили, пока силы есть, туда дойти пешком, а обратно поехать на такси, потому что обратно возвращаться крайне тяжело. И едем на морько. Сегодня вторник, 6 июня. И у нас осталось 8 дней. Ту-ду! Да, в следующую среду мы, скорее всего, уже уедем. Среда, может, четверг. Так что такое. И погодка сегодня радует. Опять вокруг Подгорицы, вокруг гор кучу облаков. А у нас тут сковородка жарит. Так что такое. Ну окей, на море видимость. В общем, пустыня. Вот ЖД вокзал. Не знаю, снимал я его когда-то, нет. Вот старый поезд какой-то. Седо. И это старенький. И на самом деле очень и очень жарко. Прям, я не знаю, сколько сейчас градусов, но идешь и ты потеешь. Так что сейчас самое раз дойти до морька и плюхнуться в воду. Да, я не знаю, было позавчера так жарко не было, потому что только после дождя было, и вроде как земля была поостывшей. А сейчас, конечно, печалька. Но такое. На морько надо скатать еще раз. Смотри, ту-ту или нет? Ту-ту. Добро дошли в Церногору. Короче, это норма на самом деле. Это уже не первый раз такая тема, что поезд задерживается на сколько? На 50 минут. Ну просто вот так. Да нет, просто они так все время. Вот 50 минут задерживается и все окей. И в прошлый раз мы выезжали на полчаса, да, в прошлый раз на полчаса он задержался. Вот когда мы в воскресенье уезжали. Полчаса. Ну, короче, это норма. Так что все по лаку. И да. И многих интересует вопрос. И мне задают постоянно: ну только чё ж вы уезжаете? Чё ж так это? Ну потому что вот так. Ну блин, ну как так можно? Логистика вообще на таком ужасном уровне. И хорошо хоть такси вовремя приезжает. А так вот все, и билет продали, и обратно его не вернут, наверное. Такое, короче, морька. 50 минут задержали, это прям, мы бы уже там были. Да, сейчас еще час будет, если не больше. Вот он опоздал на 50 минут, и еще опаздывает на этот. Вот сколько народу уже. Короче, да. И еще опаздывает. И так опоздал, и еще опаздывает. К тому, что опоздал еще. Ту-ту. Поезд хоть обрисованный внешне, но внутри хорошо отремонтирован.
Так что уже не диваны, как в прошлый раз. Нормально сидим. Обычные сиденьки. На диваны были мягкие, удобные. Такие Не сел знаю, в вот нем. сейчас вот лучше спина сидит, чем Да. в том диване, который утопаешь. Мы опять в первом вагоне. Все побежали в другие вагоны, а мы в первый. Тут классно, да. Следующая остановка Светоморье. Интересно, сколько дней он будет тут стоять. Последний раз мы едем, наверное. Да. Наверное, он сейчас тут еще пару дней постоит, пока поедет. Да, так что вот так вот все, да. 50 минут задержки. На 50 минут мы меньше на море покупаемся. Наконец-то приехали и загораем уже. Опять, правда, в этот раз уже первый ряд был занят, как мы приехали, а до этого был еще вчера, в воскресенье был свободен. Но, короче, у нас не хватит сил терпеть этих всех черногорских приколов, так что мы будем, скорее всего, больше не приедем. Хотя я бы еще скатал, но нервов не хватает на эти все черногорские задержки. Да, а так вот пляж свободный полностью. Так что вот такое. Добро, увидимся. Думали, мы поедем на вот этом, а он стоит вдали, красуется и никуда не едет. Но мы на нем в прошлом году катались. Видите, этот ждет на бар, поедет сейчас, и ждут, когда приедет другой, на котором, скорее всего, поедем мы. Да, так что едем сейчас без задержки, надеемся будет. Мы пришли не за полчаса, а за 5 минут до нашего поезда в этот раз. Да. Окей, морька сегодня была просто прелестная, лучше предыдущего раза. И Вивьен вырубилась также прелестно в этот раз. Окей. В этот раз мы едем не на электроне, а едем на поезде обычном, который вот стандартный, на котором я ехал как-то с Белграда. Но не индийский, он нормальный. Вот. Видите, вот такие купешки. Люди вот так вот сидят в купешках. Место только нам с Вивьен негде сесть, потому что она уснула. И если бы не уснула, мы бы сели. И видите, он так тихо-тихо едет, не дребезжит. Я бы колоночкой сейчас прокачал бы тут. Катя только не разрешает мне никогда. Пепси Леша заслужил 2 с печенькой. Наверное, не знаю. Потому что там. Да. В общем, проблема всех черногорцев, как вы знаете, это курение. И здесь на самом деле курят абсолютно все. Везде, вот даже в поезде, вот посмотрите, все в дыму. Это из-за того, что все курят. Все поголовно это. Вот там дети, не дети. Даже какой он сегодня стоял, и ребенок, он у него над головой трусит, ему на голову пепел чуть ли. Ну, короче, да. С курением тут сильные проблемы.